равномерный шум колес и открывающиеся за окном пейзажи. Есть в этом что-то родное каждому русскому сердцу. Воплощая мечту об идеальном железнодорожном путешествии, мы создали авторскую коллекцию туров для индивидуальных туристов и небольших групп. Сочи, Байкал, Кольский полуостров или космодром Байконур. Вы можете выбрать одно из наших предложений или составить свой маршрут для поездки в вагонах класса люкс и премиум с собственным персоналом и консьерж-сервисом на борту поезда с эксклюзивной программой отдыха. Открой мир из окна поезда. РЖД Тур.